Шановні освітяни, щиро вітаю вас з вашим професійним святом. В першу чергу хочу вас сердечно подякувати за вашу тяжку та натхненну працю. Хочу подякувати вам за ваше терпіння, за вашу любов до дітей, за те, що ви кожного дня сієте мудрість та знання. Хочу підкреслити вашу велику місію та велику відповідальність. Ви не тільки передаєте знання, ви для молодого покоління, ви ще є всі наставник. І наше майбутнє, майбутнє нашої країни, воно дуже залежить від вас, від вашої праці, від вашого натхнення, від вашого старання. Але я вірю в те, що наша країна буде розвиватися, буде процвітати. І від вас це дуже залежить. Цей святковий день я хочу побажати вам найміцнішого здоров'я, як граніт. Хочу побажати вам довголіття, терпіння, натхнення. Людської поваги, любові ваших учнів. І на завершення хочу сказати, що державні органи влади і всі, хто може вам допомогти, ми будемо старатися докладати зусиль для того, щоб кожного дня в ваш дім заходила радість, щастя, щоб в ваших родинах було тепло, затишок, любов. Здесь вас. Дякую. Надаю слово Владимиру Павловичу Синько. Уважаемые коллеги, вот сегодня тот день, когда в очередной раз вы дарите праздник, в том числе всем присутствующим, в том числе и мне. Это праздник, это приятно, это, знаете, вот то, что там какие-то сегодня есть, завтра будут. А сегодня праздник. Сегодня вот масса, масса счастливых женщин, добрых мужчин. Сегодня просто приятно в зале. Очевидно, вот, очевидно, люди так устроены, наверное, это так получается по жизни, что чтобы человека какого-то выделить, ну вот мы, мы говорим, да, вот, вот этот человек построил мост, да, вот мы там помним, это Сидоров. Да? Петров там в свое время там полетел, куда-то там, куда там перелетел, сделал какой-то подвиг. А есть люди, которые каждый день делают подвиг. Каждый день, из дня в день, из года в год. И фишка заключается в том, что те, кто полетел, построил, или чего-то сделал, ходили в школу, они сначала были в школе, а потом построили. Потом полетели, потом сделали. Это большой труд. Это, я очень сильно надеюсь, что это благополучно. Я очень сильно хочу, чтобы это был труд благодарный. Да, конечно, может быть, но ну, не все где-то как-то, да, но тем не менее, мы, смотрите, в этом году с Божьей помощью сталиславки закончил с детским садом. Я думаю, что в ближайшее время мы все порадуемся классному детскому саду в Мардаровке. Я думаю, что мы в прошлом году, если помните, да, Бачмановскую школу сделали школа первого и третьего ступени фонтанского, если я не ошибаюсь, я думаю, что у нас впереди светлое хорошее будущее. Все будет здорово. Вот, учитывая то, что вы есть, да, учитывая то, что вы трудитесь, учитывая то, что вы неравнодушные люди, все будет хорошо. Пусть вам помогает Бог. Спасибо. И с Эдуардом Леонидовичем очень долго торговались в хорошем смысле этого слова, перед тем, как сюда подняться, кто из нас будет вручать грамоты, кто будет целовать. Я вам скажу, что победила дружба. Мы решили, что по одной грамоте вручим и поцелуем. Я поэтому с вашего разрешения первую грамоту даю Эдуарду Леонидовичу. Запрошую Маклянского Руслана За довголітню літню працю на світянській нині, но досягнення в організації та досконалення навчання виконує науково дослідницької роботи з молоді молодців, високопрофесійну бачите та з для працівника світу. отношение на сцена до полно пълно